Ты нашел идеальную точку входа. Все сигналы говорят, пора заходить. Открываешь сделку и сразу тебя сбивают по стопу, либо ликвидируют. Сегодня я постараюсь показать тебе, почему именно так происходит и как правильная синхронизация таймфреймов помогает избежать не всех, но лишних стоп-лоссов. А еще разберем сделку, открытую мной по моей торговой системе, где я синхронизировал все таймфреймы, и на ней мне удалось заработать вот столько. Кстати, более подробно о моей торговой системе я рассказываю в своем телеграм-канале. Смотри, здесь, кстати, проводил лайв-трейдинг, на котором открывал эту сделку и синхронизировал все таймфреймы на примере. Основная ошибка большинства трейдеров, особенно новичков, в том, что они смотрят только на один таймфрейм. К примеру, увидел модель входа на 5-минутке и сразу зашел. Но без понимания, куда движется рынок в целом, ты просто торгуешь вслепую. А когда ты синхронизируешь все таймфреймы, ты видишь, куда направлен глобальный тренд, тем самым торгуя вместе с ним, а не против него. А значит, ты плывешь по течению, и тебе так легче заработать. Ты можешь понять, куда цена идет, и выставить свои цели. И самое главное, видишь, когда торговать стоит, а когда лучше подождать. Давай разберем это все на моей недавней позиции от 29 апреля 2025 года. Так, смотрите, здесь 29 апреля торговал я GER40, это немецкий индекс, я его торгую активнее всего, но сразу хочу вам сказать, что этот концепт торговли подходит как на крипту, так и на валютные рынки, индексы, форекс, металлы, что угодно, работает одинаково везде, но на примере индексов я их люблю торговать, потому что они, как правило, движутся в активном тренде, и по ним сделки закрываются быстрее всего. К примеру, вот эти две сделки, которые я забирал 29 апреля, первая продлилась раз, два, три, 4 минуты, вторая продлилась, по-моему, минут 7, и я ее тоже закрыл по тейку. Это выдался очень хороший день, так что было 2 тейка подряд, и все они по суперсистемным качественным сделкам. Дается нечасто. Здесь я больше фокусируюсь в сторону винрейта, но иногда, видите, такие прибыльные дни тоже бывают. Давайте разберем, как конкретно я синхронизировал таймфреймы и смог открыть вот эти две сделки по минутному графику, но при этом, конечно же, учитывал даже дневку. То есть, даже если ты торгуешь минутку, тебе все еще стоит смотреть на дневной график и другие таймфреймы. Так, переключаемся сразу на 29 апреля. Это день, когда я активно торговал этот актив. И посмотрим, с чего все начиналось. Давай я сразу разобью все на этапы, для того, чтобы не было такого, что я сейчас буду тебе рассказывать про какие-то инструменты, и по итогу ты выйдешь с кашей в голове. По этапам. У нас есть 3 вида таймфреймов. Первый, самый старший, это дневка, неделька, месяц. Месяц я открываю очень редко для того, чтобы посмотреть там супер глобальную ситуацию. Допустим, по GER40 мне даже не очень интересен месяц, потому что супер глобальная ситуация по нему всегда бычья. Максимум, что мне здесь может быть интересно, это, допустим, что мы вышли от заполнения этого имбаланса, то есть от касания этой зоны поддержки, и это может быть моя зона интереса для того, чтобы от нее лонговать. Максимум. То есть я его открываю там раз в месяц. Это не то, что я использую прям очень часто, потому что месячный график для меня это слишком глобально. Но неделька и дневка уже точка, где можно получить больше ценной информации. Здесь очень важно, когда вы открываете недельный и дневной график, не растягивать все вот так вот и смотреть на дистанцию, а что же было с биткоином за последние 10 лет. Понятно, что если смотреть на дистанции в 10 лет, биткоин всегда в бычке. И это не значит, что вам нужно торговать в лонг сейчас. Если вы торгуете внутри дня, и ваша задача это открыть условно сделку утром и закрыть ее вечером, либо открыть вечером, закрыть утром, то вы должны смотреть, куда цена идет в моменте. Соответственно, мы просто смотрим вот на последние несколько свечей, я там рекомендую до последних 2 месяцев, ну и в целом, что цена делает в моменте. В моменте вот с 9 по 29 апреля мы весь месяц растем. Весь месяц у нас позитивный, растущий, и мы видим хороший, активный восходящий тренд. Это наша первая задача. Давай я буду это все прописывать где-то снизу графика, для того, чтобы потом мы могли подбить итог. Первое. Мы анализируем дневку и недельку, и с нее начинается наша торговля. Дневка, неделька. На них наша задача определить общий тренд, я думаю, что это супер просто, и цели. Вот здесь вот уже более интересно. Нам нужно определить не только, окей, цена идет наверх, а и куда она идет. То есть какая-то точка А, откуда начинается это движение, какая-то точка Б, где оно может завершиться. Допустим, вот это вот восходящее движение началось после снятия этой ликвидности.
Кто не знает, ликвидность — это, в принципе, любой локальный минимум и локальный максимум. Если цена движется в восходящем тренде, то, как правило, она идет вверх, потом корректируется, снимает какой-то локальный минимум и продолжает восходящее движение. Как, в принципе, было вот здесь. И это было нашей точкой А зарождения этого восходящего тренда. Потенциальные точки Б — это любой локальный максимум на пути, который вы можете для себя обозначить. Например, вот. Это самая первая проблемная точка, которая у нас есть. И очевидно, что цена к ней тянется, потому что мы уже супер близко к ней подошли, но еще не дошли. У нас здесь нету ни имбалансов, ничего, что могло бы нас держать. Просто пустота между, скажем так, вот этой вот точкой на графике и тем, где цена находится сейчас. И поэтому было бы логично дойти до этой точки. И я для себя это ставлю очевидной целью. То есть ваша задача по старшему таймфрейму просто посмотреть не тренд за там 5-10 лет или даже за год, а то, куда цена движется в моменте, может быть, даже в перспективе месяца-двух, и посмотреть, куда она движется. То есть обозначить для себя какой-то локальный максимум. Если есть близко, как в этом примере, какой-то локальный максимум близко к нам, для меня это супер фактор, потому что он выступает как магнит обычно. И, такая логика, что если цена к нему близко уже подошла, то было бы логично к нему дойти, снять его и потом уже куда-то идти дальше. Смотри, дальше. Мы можем открывать 4-часовик и часовик. На них наша задача следующая. Это второй этап. После того, как мы проанализировали дневку, недельку, поняли, что общая тенденция восходящая, и мы хотим идти вместе с покупателями, мы переходим к второму этапу. Наша вторая задача — это правило 4-часовик, часовик. Я для себя беру вот такие два таймфрейма, и на них обозначаю зоны интереса, от которых я буду торговать. Когда я увидел, что цена активно движется вверх, самое важное, не может быть такого, что на дневке ты увидел хороший восходящий тренд, вот так вот, допустим, может быть, вот так. Потом ты переключаешься на 4-часовик или часовик и видишь, что там в моменте движение выглядит вот так вот. Из-за того, что вот это вот на недельке происходит. Не можешь ты здесь лонговать. Никак. То есть не нужно учитывать, да, у нас там 4-часовик и часовик восходящий, но при этом мы супер сильно падаем. Потому что это будет значить, что в моменте медведей больше. Если ты там будешь лонговать, а не шортить, а с глобальным трендом точно нужно лонговать, то тебе нужно подождать, пока это движение выкупят. То есть на примере вот здесь вот, сейчас покажу, вот этих вот движениях мы активно росли, но потом супер сильно упали. Я бы здесь не лонговал. Я здесь не заходил бы, потому что против нас большой пролив. Аналогично вот здесь вот. Сколько бы ликвидности мы не сняли, имбалансов не коснулись, против нас большой пролив, и мне нужно подождать, чтобы его выкупят, пока его выкупят. То есть для меня идеальный часовик и 4-часовик — это тупо летит наверх и немного корректируется вниз и сразу выкупается. Как, например, вот здесь вот. Немного скорректировался вниз и сразу выкупился. Сразу выкупился, я перехожу там еще на часовик, на нем, в принципе, у меня задача та же самая. И здесь уже начинается самое интересное и самое сложное. Нужно обозначить зоны интереса, от которых цена выходит наверх, и от них торговать в лонг. Допустим, цена там вышла от снятия этой ликвидности в лонг, то есть от взаимодействия с этим локальным минимумом. Сняли локальный минимум, вышли в лонг. Дальше цена летела наверх, и здесь сделала аналогично. Сняла локальный минимум, вылетела наверх. Сейчас открывается основная торговая сессия Франкфурт. Вот здесь вот видим, что цена летит хорошо. И, в принципе, никаких снятий ликвидности ниже не дает. Но в Лондоне, что для меня вот одно из самых важных, подходит к вот этому уровню ликвидности. Она подходит к нему максимально близко. И когда мы так близко подходим к уровню, если вы уже опытный в трейдинге, возможно, вы слышали такую штуку, типа как подход к уровню ликвидности, как угодно можно называть. Когда мы подходим максимально близко к уровню, то нам было бы логично его доснять. И это для меня может быть супер классная зона интереса для торговли. Дальше все, что мне остается, это синхронизировать это через какое-то снятие ликвидности. Допустим, здесь, что я увидел? Я увидел, цена максимально близко подошла к этому уровню. Мне было бы логично уже как-то пытаться торговать на него, потому что нелогично подойти настолько близко к нему и не снять его. И я вижу, что мы делаем какое-то там снятие ликвидности вот здесь. То есть снимаем этот локальный минимум. Плюс касаемся 5-минутного имбаланса. То есть у меня есть касание моей зоны интереса и снятие ликвидности. И самое главное, что есть хороший уровень для торговли выше. Все, здесь я захожу сразу же в первую свою лонг-позицию со стопом за снятие ликвидности всегда и тейк куда-то вот сюда. Позиция как-то вот так вот выглядела. Это была первая позиция, которую я открывал. Давай подведем небольшой итог. Получается, что
я использовал, ну, в этом примере это немного нестандартно, нетипичная позиция, потому что я торговал прямо на минутке. Минутку я использовал для подтверждения, для снятия ликвидности и модели входа. То есть мы сняли ликвидность в имбе, дали модель входа, я зашел в позицию. Вот по типу вот такого вот. Это нестандартно, и обычно я модель входа еще на 5-минутке. Но здесь, так как ситуация более локальная, подход к уровню локальный, коррекция локальная, я торговал это более локально. Это тоже можно делать, это не запрещено, типа, это норма. Но обычно у меня могут быть разные таймфреймы для того, чтобы синхронизировать третий, один из самых важных этапов в торговле. Мы уже проговорили, что на дневке, недельке нам нужно увидеть общий тренд. Сейчас где там у меня эта надпись. На дневке, недельке нам нужно увидеть общий тренд и цели. На 4-часовике и часовике зоны интереса, то есть имбалансы, от которых мы будем торговать, и к которым мы будем торговать, то есть подходы к уровням ликвидности. И 5-минутка, 3-минутка и иногда даже минутка – модель входа. Модель входа у меня бывает разная, вот на минутке в том числе, как пример вот здесь вот. Самое вот крутое для меня в торговле, ну, у каждого актива есть свои фишки. В торговле GER40 это когда он подходит максимально близко к уровню ликвидности, стоит на месте, и потом доснимает этот уровень. Вот это вот ситуация, когда я всегда хочу торговать этот актив, потому что он постоянно повторяет эту формацию. Вот, допустим, второй пример. То же самое, видишь, подошел, получается, что уже снова сформированному вот этому вот уровню и стоит на месте, потом бам, просто за пару свечей взлетает. Но не снимает его и уходит снова в коррекцию, переснимает вот эту ликвидность, локальный минимум, и тоже там касается какого-то 5-минутного имбаланса и сразу взрывается наверх. Тоже хочу дальше торговать в лонг сразу же. Видишь, аналогично. Здесь то же самое. Подход к уровню ликвидности, коррекция в имбаланс, погнали в лонг. Подход к уровню ликвидности, коррекция в имбаланс. И самое главное, младший таймфрейм для подтверждения. Здесь модель входа была на младшем таймфрейме. И как-то вот так вот я зашел в позицию. По-моему, что-то такое я открывал. Это была моя вторая позиция. И все эти сделки я открывал даже не перед своими учениками, не в какой-то там закрытой приватке. Я открывал у себя в открытом канале, на котором 22 тысячи человек уже почти. Вы тоже можете стать одним из моих подписчиков и раз в неделю торговать вместе со мной. Я открываю сделки перед ними. Допустим, вот первая сделка, которую мы открыли, вот это вот, я ее открывал вместе с учениками. И вторая сделка вместе с подписчиками открывали вот эту. Открыли ее вместе, закрыли тоже вместе. И вот отчет по всем позициям. Каждую из них я открывал в прямом эфире. Вот. Как-то так они выглядят. Ну и вот ключевые ошибки, которых нужно избежать. Открытие сделки без учета старших таймфреймов. Сделка против тренда. Как правило, невыгодно и тяжело. Ну и это самое основное. Теперь ты знаешь, как синхронизация таймфрейма помогает находить лучшие входы и избегать ненужных стопов. Подводя итог, тем, кто у нас тут новичок, возможно, немного запутанно и непонятно, потому что вы, может быть, еще не знаете, а что такое ликвидность, что такое имбаланс. Но для более продвинутых ребят, вот как вы можете синхронизировать все это дело по таймфреймам для того, чтобы сливать меньше. Вам нужно, чтобы все ваши 3 этапа вот эти вот совпадали. Совпадал тренды и таргеты по старшему таймфрейму, совпадали зоны интереса, от которых и к которым вы торгуете, и была классная, четкая, агрессивная модель входа на младшем таймфрейме. Но у меня есть вопрос. На каком таймфрейме ты торгуешь чаще всего? Можешь написать в комментах, и каждому дам совет, что подойдет именно для твоего подхода или активов. Еще больше полезной информации ты найдешь у меня в телеграм-канале. Подписывайся и до встречи в следующем видео.